Всем привет! Вы на канале Свой Ремонт. Надо ли вытаскивать вилку из розетки после окончания стирки у стиральных машин? Да, вилку из розетки надо вытаскивать, чтобы от перепада напряжения не сгорела электроника в стиральной машине, и вы не попали на ремонт платы, потому что возможен перепад, какой-то скачок, так как большинство домов у нас не заземлено. Из-за какого-нибудь скачка напряжения может погореть плата модуля управления, и вы попадете на дорогой ремонт. Всем пока, ставим лайк, подписываемся. Кому полезно, ставим лайк.